Откройте, пожалуйста, книгу Титу. Все. Откройте книгу Титу. Оттуда я тебе проповедовал сегодня. Это у нас последний день в этом месяце любви. Попытаюсь поделиться с вами еще чуть-чуть слова. Вы уже открыли Титу 3:1-5. Напоминай им повиноваться и покоряться начальству и властям. Быть готовыми на всякое доброе дело. Никого не злословить, быть несварливыми, но тихими и оказывать всякую кротость ко всем человекам. Ибо и мы были некогда несмысленны, непокорны, заблуждавшие, были рабы похоти и различных удовольствий, жили в злобе и зависти, были гнусны, ненавидели друг друга. Но когда же явилась благодать и человеколюбие Спасителя нашего Бога, Он спас нас не по делам праведности, которые бы мы сотворили, а по своей милости, баною возрождения и обновления Святым Духом. Давайте мы все будем читать вместе, у кого есть из вас Библия. С первого стиха. 1, 2, 3. Напоминай им повиноваться и покоряться начальству и властям, быть готовыми на всякое доброе дело. Никого не злословить, быть несварливыми, но тихими и оказывать всякую кротость ко всем человекам. Ибо и мы были некогда несмысленны, непокорны, заблуждавшие, были рабы похоти и различных удовольствий. Жили в злобе и зависти, были гнусны, ненавидели друг друга. Когда же явилась благодать и человеколюбие Спасителя нашего Бога, Он спас нас не по делам праведности, которые бы мы сотворили, а по своей милости, баною возрождения и обновления Святым Духом. Аминь. Я проповедуюсь на теме, это будет короткое быстрое слово, победа любви. Победа любви. Здесь апостол Павел пишет письмо Титу, молодой апостол и пастор. И говорит ему как пастору, и говорит ему, чтобы он передал это слово церкви и прихожанам, в той церкви, где он пастор. И говорит им это слово, чтобы люди ходили в победе. Победе над некоторыми явлениями. Победа над делами плоти, победа над грехами и победа над явлениями мира сего. Он побуждает им, говорит людям, чтобы они ходили победе и ходили в этой победе любви. Так, он говорит, напоминай им повиноваться. То есть он говорит Титу, скажем, я Титу, Павел пишет от именем Иисуса и говорит мне, да, Титу, ты пастор этих людей, ты напоминай им повиноваться, напоминай верующим, напоминай церкви быть повиноваться и покоряться начальству. Повиноваться и покоряться начальству. И властям. Быть готовыми на всякое доброе дело. Напоминай. Видите, они в курсе, что верующие должны покоряться начальству. Они в курсе, что верующие должны быть готовыми на всякое доброе дело. То есть верующие должны делать добро. Когда речь идет о повиновении начальству и властям, речь не только идет о покорении власти в миру, так, о законе и о правительстве и так далее. Когда речь Библия говорит нам о повиновении власти, имеется в виду всякая власть, которая над нами. Кто из вас знает, какая самая высшая власть? Бога. То есть покоряться. Верующие, они народ, который покоряются властью Бога, в первую очередь. Вторая власть.
духовной власти. Верующие — это народ, который напоминает им, чтобы они повиновались властям. Прежде всего Бога. Второй — властью духовной. Что такое духовная власть? Это люди, которые Бог поставил, чтобы вмешать в себе, чтобы замешать в себе, чтобы люди повиновались духовной власти. Это в церкви, это лидеров, пасторей, руководителей. Но люди, которые у нас наставники, у всех нас должны быть духовные наставники, пасторы и так далее. Это второй. И третий только идет повиновение. Конечно, духовная власть, это тоже включает семья. Это значит, жены должны повиноваться мужьям. Духовная власть, это тоже включает детей, отношения с детьми, что дети должны повиноваться родителям. И тут также идет потом третья уровень власти, который Бог говорит нам, верующим, повиноваться. Это власть в миру. То есть в стране или того общества, в котором мы живем. То есть напоминаю им повиноваться. То есть верующие, они ходят повиновение. Мы не бунтовщики. Верующие не бунтовщики. И есть причина для этого. А также верующие, напоминай им, чтобы они всегда были готовы на добрые дела. Верующие — это народ, который всегда готов делать добрые дела добро. Мы делаем дела любви во всякое время. Библия говорит, благословляйте, не проклинайте. Верующие люди не проклинают вообще, мы только благословляем. Библия говорит, благотворите злоупотребляющих вас. То есть верующие люди даже благотворят, делают добро, даже на тех людей, которые плохо поступают к нам. Вот мы поэтому верующие. Мы имеем сверхъестественную благодать Божию, благотворить даже тех, которые злоупотребляют нас. Верующие люди, они добры во всякое время. Давайте мы все скажем, верующий человек добрый во всякое время. Это обозначает, что он добрый не только тогда, когда к нему относятся правильно или хорошо. Он добрый, когда и к нему относятся плохо. Он добрый тем, которые относятся к нему также плохо. Он добрый к тем, которые относятся к нему хорошо. Он также добрый к тем, которые не посчитают его. Верующие, которые живут во Христе, мы проповедуем Евангелие, как пастор Волтер сказал. Мы проповедуем Евангелие не просто тем, которые добры к нам. Мы похожи на нашего Бога. Евангелие, мы есть живущее Евангелие, ходящее Евангелие. Мы проповедуем Евангелие через наши поступки. Вот почему мы любим тех, которые ненавидят нас. Вот почему мы молимся за наших врагов. Потому что мы верующие. Мы живем Евангелием. Евангелие не просто есть слово для нас. Евангелие есть образ жизни. Мы есть проявление Евангелия. Мы поступаем тем, что мы поступаем, как сам Бог бы поступил во все ситуации. Мы являем Бога через наши поступки. Мы похожи на Бога. Мы Его дети. Мы похожи на Него. Наши поступки, как Его поступки. Вы понимаете? Но, самое интересное впереди. 2-3 стих. Никого не злословит. Быть не сварливыми. То есть верующие никого не злословляют. Верующие не сварливы. Я знаю, что все сидящие в зале верующие. Какие вы? Ваш верующий может быть действительно злословит или нет. Ваш верующий, ваша вера сварливый или нет. Он говорит, напоминай им, что верующие, они не такой народ. Верующие, они другие, предназначены быть другими. Верующие предназначены быть не сварливыми, не злословить, но тихие. Но тихими, оказывая всякую кротость ко всем человекам. Это вообще потрясающе. Верующие люди, напоминай им, что они должны быть смиренными и кроткими. И они оказывают почтение и кротость ко всем людям. Верующие люди, напоминай им, чтобы они были смиренными и добрыми и оказали кротости ко всем людям. Это значит верующим и к неверующим. Есть некоторые верующие, которые они любезные только в церкви.
A когда они выходят на работу, они уже не похожи на верующие. Они не умеют, как можно быть кроткими перед неверующими. Они хулиганят на улице. Но мы не такие. Верующие должны оказать кротость перед всеми людьми. Потому что все люди считают Евангелие нас как Евангелие. Поэтому он говорит, напомни им, что они должны быть такими. Но, поймите, как мы можем быть таковыми? Неужели мы сами способны быть таковыми? Просто как человек и люди? Нет. В том-то и дело. Поэтому мы и верующие. 3 стих самое интересное. 3 стих и 4 стих. Ибо и мы, верующие, были когда-то немысленны, бессмысленными, как и в миру, сейчас в основном люди все. Мы были непокорны, мы были заблуждающие, мы были рабы похоти разные, и мы жили в злобе, зависти, гнусны, мы жили ненависти друг к другу. Но, если мы все были такие, друзья, когда же все это изменилось? Если мы были гнусными, злобе, ненавидящими людьми, но мы были людьми похоти, что тогда? Что случилось? Почему мы другие теперь? Почему мы изменились? И почему еще Павел пишет нам, чтобы еще были более вежливыми, добрые, любящие, но корректными, везде, почти совершенными? Откуда нам брать эту силу-то? Очень просто. Бог может нам теперь, верующим, писать, чтобы мы были такими любезными ко всем, кроткими, смиренными, послушными, повиновениями, только благодаря тому, что что-то произошло с нами. Он говорит, мы все были таковыми. 3 стих. Мы были бессмысленны, мы были непокорны, мы были заблуждающиеся, мы были рабы похоти, мы были гнусные, мы были в зависти, мы были ненавидящие. Мы были. А потом что? Мы стали другими. 4 стих. Мы были до определенного времени. Пишите это себе. Мы были таковыми, как люди в этом миру. Мы были таковыми, рабы плоти, похоти, рабы греха и беззакония до определенного времени. До какого времени? До 4 стиха. Потому что 4 стих написано, когда же явилась благодать и любовь Спасителя нашего. То есть там слово написано человеколюбие. Это значит любовь к человеку. Любовь. Когда же явилась спасительная благодать и любовь. Когда явилась любовь Спасителя нашего. Все. Любовь, мы были, помните, я еще вы связали в 3-4 стих. В 3 стихе пишется, мы были таковыми, мы были рабы плоти, мы были непокорны, мы были бунтовщиками, мы были грешниками, мы были ненавидящими, мы были злыми и так далее. Пока не явилась нам любовь Спасителя нашего. Как только что любовь Христа появилась, эта любовь победила всякие дела плоти. Эта любовь сразила ненависть в нас, уничтожила ненависть и сделала нас свободны от ненависти. Эта любовь, которая появилась, уничтожила всякие похоти и связи, которые держали нас в миру. Эта любовь уничтожила всякие злобу, которая была у нас. Все, что держало нас, то, чему мы были рабами, оно было порвано, уничтожено, и мы были высвобождены от этих всех вещей, которые держали нас. Поэтому мы были, пока не явилась любовь. Поэтому я проповедую на тему победа любви. Победа любви. То, что освободило нас от того, кем мы были в прошлом, это потому что любовь Божья явилась. Любовь Божья к нам. То, что Иисус, Он видел нас, когда мы были справедливыми. Он видел нас, когда мы были злобы.
On vide nas когда мы били, не на видящие люди. Он видел нас, когда мы блудили. Он видел нас, когда мы воровали. Он видел нас, когда мы крали. Он видел, когда мы обманывали. Он видел, когда мы предавали других. Он нас видел, какие мы были. Он знал наши грехи прекрасно. Он знал наши недостатки прекрасно. Но к Римлянам, 5 глава, 8 стих, написано, будучи грешниками, когда мы с вами еще были в этих грехах, когда мы еще ненавидели людей, когда мы еще обманывали людей, когда мы еще бросали людей, обманывали, ненавидели людей, когда мы жили в непотребности, в это время, пока мы еще были грешниками, друзья, написано, Он тогда еще пришел к нам в этом грехе. Он пришел к нам в том состоянии падшем, в котором мы находились. Он пришел, возлюбил нас там, в этих грехах. Его любовь достигла нас грешниками. Он достиг нас, будучи блудниками. Он достиг нас обманщиками. Он достиг нас наркоманами, алкоголиками. Он достиг нас такими, как мы были. Полюбил нас. И этой любовью вытащил нас от алкоголизма. Вытащил нас от наркомании. Вытащил нас от блуда. Вытащил нас от непокорности. Вытащил нас от злоба. Вытащил нас от всего, что держало нас. Победа любви. Любовь победила. Мы были также такими. Мы находились, мы были не отличающиеся от мира, пока любовь не явилась. Алло, слушайте сюда. Слушайте, пожалуйста. Кто бы это не был в миру, кем бы он не был, чем бы люди в миру не занимались, они могут оставаться в грехе, беззаконие, только пока не появится. Пока еще не появилась любовь Христова. Как только что любовь Божья появится и откроется им, никто не выдержит силу любви Божьей. Никто не выдерживает силу его любви. Если дойдет до людей, что Иисус возлюбили, даже такие, как они есть, потерянными, недостойными, Он возлюбил их и уже предлагает им прощение. Да, Он уже возлюбил их, такие, как они есть, негодяями, беспорядочными. Он уже любит их и предлагает им прощение, спасение, вытаскивать их хочет. Никто перед такой любовью не может выдержать. Вот о чем здесь пишется нам. Что пока не явилась любовь Божья, мы были все такие. Но когда появилась любовь Божья, мы освободились от бессмысленности, мы освободились от непокорности, мы освободились от заблуждения, мы освободились от похоти и не стали больше быть рабами похоти. Мы освободились от рабства в различные удовлетворения. Мы освободились от злоба, мы освободились от зависти. Любовь освободила нас. Мы освободились от гнусности, мы освободились от ненависти. Любовь уничтожила эти вещи, чтобы они не имели над нами больше силу. И что теперь нам? Бог пишет через Титу к нам и говорит нам, напоминай им. Потому что, друзья, послушайте сюда. Несмотря на то, что Бог уже освободит нас от всех этих вещей, есть еще люди верующие, которые уже пережили спасение, которые, к сожалению, еще живут в них. И это было не только сегодня это происходит, это было и то время. Он знает, Павел знает, что эти грехи опять вернули в церковь. Он знает, что эти проблемы, злоба опять есть среди верующих. Это вожделение опять есть среди верующих. Эти непокорности опять есть среди верующих. И он пишет Титу, говорит, напоминай им, как они были освобождены любовью. Напоминай им, как любовь принесла им свободу, когда они только что уверовали. Напоминай им, как сила любви спасла их.
И этим самым Павел пишет нам: скажи им только, возвращайтесь к любви к Богу. Поэтому это самая главная заповедь, которая есть. Возлюбите Господа Бога всем сердцем и возлюбите ближнего. Если они вернутся к любви, если они вернутся к первой любви к Богу, они больше не смогут. Эта сила любви опять уничтожит злобу. Эта сила любви опять уничтожит похоть. Эта сила любви опять уберет всякое дело плоти с них. Потому что эта сила любви однажды уже их освободила. Эта сила любви однажды их уже вырвала. И эта сила любви всегда способна уничтожить всякое рабство. Эта сила любви всегда способна вытащить из всякой дряни. Эта сила любви никакой грех, никакой дело плоти, никакое беззаконие не может вытащить сила его любви. Проблема, когда мы опять возвращаемся к делу плоти, потому что мы потеряли любовь. Любовь уничтожает злобу. Любовь уничтожает похоть. Любовь уничтожает бессмыслие. Он говорит, напоминай им, что они были уже рабами этих вещей, пока не появилась любовь. Когда любовь Божья явилась, они освободились. Напоминай им, чтобы они больше не вернулись к этим вещам. Напоминай им, чтобы они были покорными. Потому что любовь освободила их. Пускай они вернутся к первой любви. Пускай они полюбят Бога всем сердцем, всей душою. Представляешь, если ты будешь любить Бога всем сердцем, всей душою, всем умением, если ты любишь Бога всем разумом твоим, да, туда уже не влезет глиняные мысли. Потому что твоя мысль все только концентрированы на нем. Если ты любишь Бога всей крепости, всем телом, этим же телом ты уже не можешь воровать или заниматься чем-то беззаконием, потому что все сконцентрировано на него. Если ты любишь его всем сердцем, это сердце уже не может помышлять о зависти, о ненависти. Любовь уничтожает всякое рабство, друзья. И если ты будешь любить всякого человека, как самого себя, если ты будешь любить людей, как он говорит, любить, ты уже не будешь завидовать этих людей. Ты уже не будешь желать им плохо. Ты уже не будешь проклинать их, потому что любовь уже не может желать другому плохо. Любовь только добро будет желать. Алло, верните с любви, верните любовь к Богу, верните любви к ближнему, верни той любовью, которая у тебя была с самого начала, и у тебя не будет проблемы больше с грехом, у тебя не будет проблемы с миром. Ты будешь истинное Евангелие, которое говорит, и которое автоматически покорно. Когда любовь есть к Богу, человек не может жить бунтовстве. Поэтому напоминай им покоряться власти и начальствам. Что это значит? Если ты любишь Бога, ты это знаешь, что это Бог дал заповедь власти. Всякая власть от Бога. Благодаря твоей любви к Богу, ты не хочешь бунтовать больше. Ты не хочешь бунтовать против Бога. Ты не хочешь бунтовать против мужа или жены. Ты не хочешь бунтовать против родителей. Потому что ты знаешь, ты любишь Бога. Это твоя любовь, Бог. Ты знаешь, что всякая власть от Него. Любовь не позволяет бунту больше. Поэтому он говорит, напоминай им повиноваться. И чтобы они были готовы на всякое дело. Если ты живешь в любви, помнишь, ты тоже никого не любил раньше. Помнишь, ты не делал добрые дела раньше. Помнишь, ты искал все, мне, я и мое. Ты жил эгоистическую жизнь раньше. Но, когда появилась любовь Божья, ты хотел любить всех. Ты хотел всем улыбаться. А теперь эта любовь уже расслабилась. И ты уже опять эгоизм. Напоминай им, что любовь сделала. Как любовь освободила тебя. Напоминай им, как ты хотел целовать всех на улице. Напоминай им, как тебе хотелось обнимать всех. Напоминай им, что любовь сделала. Любовь Божья явилась, и сделала нас свободна. Свободна от ненависти. Свободна, чтобы любить всех, как Иисус сам любит всех. Верни с любви.
тогда ты будешь любить ближнего, как самого себя. Это будет не проблема уже. Это будет уже не проблема любить ближнего. Потому что ты любишь Бога, и любовь к Богу позволяет нам поступать как сам Бог. А Бог любит всех людей. Тебе хочется любить всех людей, как сам Бог. Если ты будешь иметь настоящую любовь, как первая любовь, которая освободила тебя. Если ты будешь любить Бога, так как ты первый раз его любил, когда он только что тебя спас и вытащил, у тебя не будет проблема с людьми. Потому что ты будешь любить людей. Потому что ты любишь Бога. Напишите себе этот список. Что любовь сделала для нас? Он освободил нас от ненависти. От ненависти. И 1 Иоанна 3:14-16 стих написано: потому мы знаем, что мы дети Божьи. Вы знаете почему? Потому что мы любим братьев. Мы любим братьев. Мы любим Бога. А тот, кто ненавидит братьев, тот, не только в том не пребывает любовь Божья, а тот есть человека-убийца. Тот есть человека-убийца, потому что он ненавидит, потому что тот, кто знает Бога, тот ходит в любви. Так, он тоже освободил нас от зависти. Напишите это номер 2. Это по спискам 3, я перечисляю это. Он освободил нас от зависти. 1 Коринфянам 13 глава, 4 стих. Написано: любовь не завидует. Вернись любви. Полюби Бога всем сердцем. И полюби ближнего. Любовь это к Богу уничтожит всякую зависть в тебе. Алло, если у тебя еще какая-то зависть есть, если у тебя еще какая-то ненависть к кому-то или к чему-то есть, это значит у тебя и в тебе несовершенная любовь. Это значит, ты уже потерял первую любовь. Любовь уничтожает зависть. Любовь уже не способна завидовать. Любовь уже не способна ненавидеть. Любовь освободила от нас от всех этих вещей. Любовь разбила голову этим всем грехам. Разве это не здорово? Любовь не завидует. Гнусные. Мы были гнусными, пока любовь не появилась. Как только что любовь Божья появилась, он освободил нас. Мы уже не можем держать обиду или быть гнусны. Мы уже хотим любить всех. А почему? Потому что Римлянам 5 глава, 5 стих написано: это любовь Божья, которая явилась всем человекам. Не просто спасла нас. Она, когда она появилась, она разбила силу гнусности от нас, над нами. Силу обиду, она разбила его. И сделала нас свободными. И мы были спасены. Но, Римлянам 5:5 написано также: и эту любовь, которая освободила нас, он распространил сердца наши, чтобы мы уже не были способны держать обиду, чтобы мы уже не были способны быть гнусными к людям. Это любовь, которая освободила нас, которая победила эти грехи в нас, она еще и распространена в наши сердца. Так что у тебя есть способность любить всех. У тебя есть способность жить над этими проблемами. Если ты еще кого-то ненавидишь, не потому что ты не можешь. Ты можешь простить. Ты можешь любить. Это потому что ты еще просто не понял это откровение. Слушайте сюда. Если вы кого-то еще ненавидите, или если у вас еще зависть кому-то, или вы держите обиду на кого-то, слушайте, как победить его. Просто закройся в комнате однажды. Открой Библию. Можно открыть это местописание. Говорит: Господь, когда появилась твоя любовь, ты освободил меня от этого когда-то. Твоя любовь уничтожает зависть. Твоя любовь уничтожает ненависть. Твоя любовь уничтожает гнусность. И я прошу тебя, ты сказал, это любовь распространена в моем сердце. Я принимаю сейчас силу любви. Я принимаю силу этой любви, которая освободила меня. Силу любви, которая спасла мира. Силу этой любви, которая распространена в моем сердце. Я принимаю и содействую эту силу, чтобы я стал любить людей сегодняшнего дня. Чтобы уничтожить зависть. Я больше не хочу ненавидеть. Я больше не хочу завидовать. Господь, я принимаю силу этой любви. И если ты подключишься к этой любви, любовь это тебя принесет победу.
narete problemu. Поэтому я проповедую сегодня на тему победа любви. Победа любви. Ты просто остановись. Куда ты катишься? Ты можешь докатиться до ада таким образом. Стоп! Дорогой. Останови от зависти к этой сестре. Останови ненависти к этому брату, бывшему мужу, теще, тестю. Останови ненависти к маме, папе. Останови ненависти к этим людям, которые тебя изнасиловали и обижали. Куда ты катишься, дорогой? Ты можешь докатиться до ада таким образом. Остановись. Чем? Когда появилась любовь Божья. Любовь Божья разбивает всякое оковы. Любовь Божья разбивает всякое рабство. И делает нас стоять над этими обстоятельствами. Просто подключить к этой любви Божьей. И сказать: Господь, я хочу просто пережить, быть крещенным Твоей любви заново. Крести мне Твоей любви заново. Крести мне такой любовью, чтобы я всех могу любить. Крести мне такой любовью, чтобы я всех могу простить. Крести меня, Господь. Потому что Он уже распространил Его любовь в твоем сердце. Оно уже там есть. Просто ты содействуй Его. Ты просто сосредоточься на эту любовь. Подключайся и все. Твоя победа, она реальная. Он не говорит: молись за них тут. Павел не говорит: молись за них, поститься или что-то такое. Нет. Просто напоминай им, что любовь сделала. И сила этой любви еще здесь. Победа любви. Победа любви — это то, что вытащил нас от ада и привез нас в Царство Божие. Победа любви — это то, что сделало нас из грешника праведниками. Победа любви — это то, что сделало нас беззаконными, из беззаконных сделало нас святыми. Победа любви — это то, что сделало нас праведными, святыми, ходящими в чистоте перед Богом и в жизни. Победа любви — это то, что делает нас способны любить ненавидящих нас. Победа любви — это то, что делает нам дает нам силу молиться за врагов наших. Победа любви — это то, что дает нам силу благотворить всякое злоупотребляющее нас. Победа любви, она реальная. И эта победа, и эта любовь распространена в твоем сердце. Оно там. Подключись только. И ты увидишь, что жить победа — это реально. Любовь к людям — это реально. Оно тебе делает свободным. Оно тебе дает победу. Это четвертый, да, сейчас? Он говорит, когда мы были раньше похоти, мы были в рабстве похоти. От похоти ушей, от похоти глаз, от гордость житейской, от всяких, третий стих написано, различные удовольствия. Мы искали различные удовольствия, пили, курили, были в зависимости от порнографии, от блуда. Но когда любовь Божья появилась, мы стали спасенными. Эта любовь способна разрушать силу похоти в своей жизни. Напишите это третий, это четвертый. Любовь разрушает силу похоти. Почему? Потому что Матфея 22-29 написано, что возлюбите, 22-39. Любите ближнего, как самого себя. Если ты любишь девушку, если ты любишь соседу, как самого себя, ты не будешь иметь вожделение возле этой девушки. Что такое вожделение и похоть? Похоть — это желание брать что-то, чтобы себе только удовлетворить. Похоть — это желание удовлетворить себе, не думая о жертве, о людях, о другом. То есть это хочется себе удовлетворить. Хочется себе удовлетворить. Это что такое похоть. И если ты любишь людей, ты будешь смотреть. И ты любишь этого человека, как самого себя. Как самого... Ты не хочешь, чтобы кто-то пользовался тобой. Или ты хочешь, чтобы кто-то тобой пользовался. Никто не хочет, чтобы его пользовался. Или чтобы злоупотребляли его. Потому что ты любишь других. Ты хочешь, чтобы люди относились к тебе, как самому себе. Эта сила похоти уничтожается таким образом. Так что ты можешь жить над похотью. Силой любви. Следующее. Он говорит, что мы жили также в непослушании.
Но когда появилась любовь Божья, сила непослушания, сила бунтовская натура в нас была разрушена. Бунт был разрушен у нас. Бунтовская натура у нас разрушена силой любви. Раньше, кто мы были? Мы жаловались на все. Мы не принимали ничего. Жаловались на все. Просто у нас на все было свое мнение. Это бунт. И Бог говорит, если ты еще живешь в бунте, ты еще имеешь силу Божью жить над этой проблемой. Любовь, просто крестись Божьей любви. Если ты будешь любить Бога всем сердцем, это будет удовлетворением и радостью тебе послушаться. Послушание не будет бременем и тяжестью для тебя. Сила любви делает нас свободными, и сила любви делает нас жить над обстоятельствами, над ситуациями. Давайте прочтем еще два места Писания, мы закончим. 1 Фессалоникийцам, 3 глава, 12 стих. Вот. А вас Господь да исполнит и преисполнит любовью друг к другу и ко всем, какую мы исполнены к вам. А вас Господь да исполнит и преисполнит любовью друг к другу и ко всем. Бог молится, чтобы Бог наполнил нас любовью друг к другу и ко всем. Что это делает нам? Что это нам дает? Когда мы исполнены любовью к людям, это дает нам защиту от похоти, от сражения внутри нас, от плохих дурных мыслей. Когда мы любим всех, как самого себя, мы воспринимаем всех, мы не осуждаем их, мы не проклинаем их, потому что это, мы видим их на их месте себя. Мы воспринимаем их как самого себя, как кого Бог любит, и за кого Иисус уже умер. Мы воспринимаем всех как людей, на которых кровь Иисуса, цена крови Иисуса лежит. Поэтому 13 стих уже говорит, чтобы утвердить сердца ваши непорочными. Любовь ко всем позволяет нам сохранить наши сердца в непорочности. Во святыне перед Богом и Отцем нашим и пришествие нашего. То есть любовь ко всем людям позволяет нам жить непорочными. Согласно 13 стиху. К Римлянам 12 глава, 9 стих. Любовь да будет непритворна. Отвращайтесь зла. Прилепитесь к добру. Посмотрите на этот стих. Любовь да будет непритворна. И сразу, что он говорит, отвращайтесь зла. Прилепитесь к добру. Посмотрите. Там, где любовь непритворна, зла нет места. Любовь настоящая отворачивается от зла. Любовь, когда есть у вас совершенная любовь к Богу, и совершенная любовь, непритворная любовь друг к другу, эта любовь внутри вас отвращает вас от зла. Это самая лучшая защита от всякого зла, от всякого греха. Настоящая и совершенная любовь внутри. Это победа любви. Любовь, совершенная любовь защищает тебя от зла. Отворачивает вас, отводит вас от зла. И прилепляет вас к добру. Вы помните, Евреям 1:9. Написано, Бог помазал Иисуса, елей радости, вещи вся участников своих. Почему? Потому что Он возлюбил правду и возненавидел грех. Любовь, правду, любовь, которая у него, она была настолько совершенна, непритворна, что она приводит к ненависти к греху. Совершенная любовь, она приводит к ненависти к греху. Поэтому написано, что любовь ненавидит зла. Любовь не радуется неправдой. Любовь к Богу, совершенная внутри, она приводит тебя, чтобы ненавидеть зло. Чтобы не радоваться неправдой. Она отворачивается от зла. Совершенная любовь к Богу не позволяет злу приблизиться к вам. Совершенная любовь к людям не позволяет и не дает места зла. Разве это не здорово?
победа любви. Есть победа в любви, совершенной любви к Богу и совершенной любви к людям. Стремись любить вот так, и ты будешь ходящим Евангелием. Давайте закроем наши глаза, преклоним нашу голову и попросим Бога вот такой любви. Что Господь помоги нам любить так, как ты любишь. Любить тебя всем сердцем и любить всех людей. Скажи Богу, дай мне силу любить, как я тебя любил в начале. Помните, когда Он возлюбил нас, прежде, эта любовь освободила нас от всякого рабства греха. Эта любовь спасла нас от ада. Эта любовь вытащила нас из сети ада, из сети греха. Эта любовь тебя освободила от беззакония. Эта любовь тебя спасла и привела к Царству Божьему. Эта любовь подарила тебе праведность. Поэтому теперь проси у Бога прощения. Что ты оставил первую любовь. И попросите у Бога благодать и силу войти опять. Креститесь в этой любви. Эта любовь распространена в вашем сердце. Просто подключитесь сейчас к этой любви. Подключайся сейчас к этой любви. Просто подключайся. Просто подключайся. Скажи, Господь, все. Я смиряюсь под этой любви Твоей. Под этой совершенной любви, которая во мне. Чтобы любить Тебя всем сердцем. Чтобы любить ближнего всем сердцем. И в этой любви, Господь, я знаю, что я победитель. Когда ты водишь в этой любви, ты станешь победителем над всеми остальными обстоятельствами. Войди в эту любовь. И ты будешь победителем над завистью. Ты будешь победителем над злобой. Над ненавистью, непрощением. Войди в эту любовь. Крестись в этой любовь еще раз. Подключись к этой любви Божьей. И ты будешь отвращаться от зла. И ты будешь ненавидеть зло. Господь, мы благодарим Тебя за это слово, которое пастор Уолтер говорил и которое я говорил. Господь, помоги нам, чтобы мы могли покрыться любовью к Тебе, совершенной любви ко всем людям, добрым и злым, хорошим и плохим. Дай нам любить все, как Ты любишь все. И в этой любви, Господь, мы знаем, что мы имеем победу над всякими обстоятельствами и испытаниями жизни. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал аминь. Что Бог сделал для вас? Я молилась и просила у Господа отдых. И Бог мне дал поездку на море. Ненадолго, но мне за это время очень приятно было отдохнуть. То есть Бог устроил там все. И прогулки, и цирк был. Даже вот сестра из нашей церкви нас пригласила туда. Мы отдыхали с сестрой. И там есть такая же церковь, как у нас, тоже благословение. То есть там была полностью полноценная христианская жизнь. Я благодарю Бога за это. И я хочу Ему принести жертву благодарения. Это так мало, что я могу дать. И Он делает несравненно больше в моей жизни. И я еще хочу поблагодарить Бога за то, что Он вернет мне то, что украл у меня сатана. Будьте благословенны, я приношу жертву благодарения за свое поступление в Европейский университет. И я просто запрещаю всякому проблеме с оплатой и верю, что на протяжении всего обучения у меня не будет проблем с оплатой. Yes, во имя Иисуса. Свидетельством Твоим так и будет Тебе. Я вас приветствую, благословляю. И я хочу засвидетельствовать о славе Божьей, которую Господь явил на евангелизации в гидропарке в День независимости. Вы знаете, то, что вообще мы там появились, это центральное место отдыха, это сенсация. Потому что это логово врага, дьявола. Там бары, ночные заведения, пивнушки. И просто это было чудо Божье, очевидно невероятное, можно сказать. Как написано в Библии, сеятель сеет слово. И Господь говорит, иди и не умолкай, говори вовремя и не вовремя, но с мудростью. И то, что нам дали большую сцену в праздник и поставили большие ограничения, потому что администрация, все-таки опасались, боялись, чтобы мы там церковь не устроили. Но Бог нам дал мудрости, и наш концерт называется, мы там регулярно сейчас проводим, по субботам, и я вас приглашаю, добро пожаловать. И наш концерт называется «Вера, надежда, любовь». И несмотря на их ограничения, Дух Святой так нас повел, что мы были смелыми, где Дух Господень, там свобода. И впервые на центральной аллее там звучала песня «Иисус живой, Он сегодня со мной, Он сегодня с тобой».
и люди были благодарны, и, в общем-то, дебют состоялся. И я хочу сказать, что там идет евангелизация через песни, таким особым путем, потому что апостол Павел сказал: «Я угождаю всем и во всем ради спасения». И нам нужно прежде было всего там быть послушными царям и начальствующим, дирекции гидропарка, и мы их тоже евангелизируем. Они мало что знали о Боге, и даже мне пришлось сегодня по телефону директору сказать, что даже в Конституции у нас написано, что мы все ответственны перед Богом. В общем, они были шокированы, они этого не знали, и говорят: неужели это правда? И последнее, что действительно директор дал нам высокую оценку, нам нужно было знать их мнение, насколько они дальше будут с нами сотрудничать. И вот я записала те слова, это просто оценка, как Бог видит нас. І директор сказав на українській мові: «Нам подобаються ваші концерти «Віра, надія, любов». У нас раніше ніколи такого не було. Ви дуже активні». Слава Богу, потому что Бог активный, Бог взялся за гидропарк. И я вас приглашаю, добро пожаловать в эту субботу на Центральной аллее. Там у нас танцплощадка. Пока нам выделили, разрешили на танцплощадке. Добро пожаловать.